Анализ крови 8 раз 40 гривен. 40 гривен. Анализы УЗИ 100 гривен. Палата 100 гривен. Где у нас? Значит, вы об этом знаете, что палата 100 гривен платится? Это что? А ну сделайте мне, пожалуйста, это вот, да? это, вот, это, напишите. 8 я, 8 раз, сейчас, раз, я не буду подниматься. На Что делать? Имею, приняла роженицу, с ха, э, эту девочку, э, вешенку, беженку, беременна 8 месяцев. Нет у нее денег. Вот там я ее вчера забрала с больницы, э, из э, забрала, да? Сколько денег? Восемь раз она нас у нее есть нечего. Где наш красный грех? куда она ходит? с где помощь Вчера, простите меня, я направила, прийти сюда. Вот один Креп, дети везут, вы приняли э, в этом самом в больнице у нас лежат инфекционов очень много, да, везутся, в Донецке у нас Понятно, да? Вчера я была в городе, бегают дети, э, и женщины, я попросила сюда приятно. Я одну депутату позвонила, я второму позвонила, принеси крем Крепом приняли принеси мне я добавлю, потому как было на воскресенье, нашла я одного молодого депутата, привез хлеб, привез конфеты, привез колбасу. Значит, какая-то, если мы приняли беженцев, какая-то помощь, почему до сих пор где-то есть красный крест, на то надо для беженцев. Они бегают по улице, просят есть, за есть. Это один вопрос. Я относительно разума, будьте добры, я знаю, что расплачивать с этим окном 100 гривен. Это правда, это вот вчерашний свет.